Все. Очередная велопоездочка. Ну как, Сань, там закусочка готовится? А как же? Все. Сейчас угли будут, сделаем шашлычка. Все дела. На 2 велосипедах. И в каких-то дебрях очередных. Там в той стороне речка, в той стороне глухой лес. Там где-то брод, где мы переходили. Ну как-то так. Где я, кто я? О, сосенки. Красотень. Шикарно, шикарно. Речка опять помелела. Ну ладно. Обыдно, досадно. Ну ладно. Что сделаешь-то? Забыли фольгу взять, да, блин? Без фольги-то хреновенько. Сейчас бы фольге запечь. Ох ты, елки-палки, там целый шведский стол. Куда деваться? Ну ты чё, дай мне столько не выпить. А тебе никто не наливает? Ну нихера ты. Борзуем, да? У нас здоровый образ жизни. Ты чё, паря? Ты чё, паря? Так, ладно. Будем дальше обустраиваться. Ой, вот такой у нас кострина. Сейчас крупные прогорят. Потом можно, наверное, жар будет нормальный. Положим, шашлычка сделаем. Фольгу не взяли, плохо, блин. Фу. Ну и хватит пока. Ну, Сашок у меня так отдыхает по телефону. Трындит. Дровешки еще не прогорели под шашлык. Ну да ладно. Сейчас тут посидим, потом поедем дальше снимать. Я не буду дальше, потому что это ехать и снимать тяжеловато, блин. А запах, запах! Все, шашлычки сейчас будут готовы. Румяные. Сейчас 3-4 заходика сделаем, и будет тип-топ. Как птички поют, а? Шикарно вообще. Тут у нас вода. Если что не хватит, будем фильтровать. Фильтр взяли. Сашок там дровишки рубит. Сейчас разожгем печечку. Процесс идет вовсю. Ну, столик, как всегда, накрыт. Сейчас еще нам 2 захода сделать шашлычков. И все тип-топ. Так, да, батарея почти села, надо будет поменять. Шикарные виды, конечно. Вообще отлично. Воздух чистый, птицы поют, вообще вещь. Так, надо поменять батарею в камере.